наши лучшие белорусские умы должны трудиться уже на импортонезависимость страны. Раньше в истории нашей страны не стоял так остро вопрос, как суверенитет и независимость. Поклон и вечная память победителям. Очень важно сейчас вот это единство спецслужб, силового блока и нашего народа. Тогда нам будет легче. Дорогие соотечественники, гости Беларуси, через несколько мгновений мы шагнем в новый 2024 год. Но мысленно мы уже рисуем его облик, облик нашего будущего. Провожая год мира и созидания, загадываем, чтобы следующий был таким же мирным для всех нас, для Беларуси. Мирным для наших соседей, да и для всех людей. И, конечно, мы хотим, чтобы лучшее приумножилось. Нет мира без созидания и нет созидания без мира. Мы же хотим и завтра видеть, как любящие пары становятся семьями, поздравляют родителей с рождением малышей, радоваться за друзей и родных, которые дождались внуков и правнуков. Для нас важно быть здоровыми, видеть, как дети с радостью идут в детские сады и школы, а вчерашние студенты становятся настоящими профессионалами. Важно знать, что наши старики и нуждающиеся в особой опеке окружены заботой и вниманием. Поэтому спасибо всем, кто отдает себя без остатка сложнейшей работе, работе с людьми, изо дня в день оправдывая доверие миллионов своих соотечественников. Это и есть наш путь, путь созидания, дорога длиною в жизнь, по которой мы идем день за днем. Мы же хотим, чтобы и в новом году в квартирах и домах было уютно и тепло, на столах были вкусные и полезные продукты, а за окном всегда открывался вид на ухоженные мирные улицы,
детские площадки и зеленые парки. Мы хотим видеть, как развиваются наши города, а жизнь в глубинке становится более комфортной и современной. Спасибо вам, труженики, всем, кто каждый год буквально вырывает урожай из плена непогоды, кормит нас, одевает и производит востребованные на мировых рынках товары, развивает науку, технологии, проектирует и строит. В истекшем году нас пытались поставить на колени, удушить экономически. Но мы не просто выстояли, мы всесторонне развивались, двигались к своей цели. И мы можем сделать еще больше, зная, что живем за надежной спиной всех, кто преданно служит Родине и любит ее. Потому что нет сильнее стимула к развитию, чем уверенность в завтрашнем дне и уверенность в безопасности народа. Люди в погонах, спасибо вам за мир. Дорогие соотечественники, наступает 2024 год, год качества. Качество, которое давно стало стилем жизни белорусов. Национальной чертой, а теперь станет символом всех начинаний. В нашу жизнь вернется добрая традиция присваивать почетный знак лучшим производителям товаров и услуг. Его первые обладатели войдут в историю независимой Беларуси. В политическом поле страны в новом статусе возродится древняя славянская традиция народовластия. Впервые Всебелорусское народное собрание начнет свою работу на правах конституционного органа. Тем самым мы создадим фундамент белорусской национальной государственности. В единый день голосования изберем парламент и депутатов советов. 24-й год 80-летия освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. Для нас нет даты важнее отметить юбилей на должном уровне, так, чтобы память о героях того времени жила вечно, дело чести и гарантия мира и будущего. Скоро эти и многие другие события стремительно ворвутся в историю страны. Мы продолжим созидать, сохраняя и обогащая своим творчеством и талантом культурное достояние, отстаивая национальные интересы, оберегая исконные традиции и ценности. Мы будем делать все, чтобы наша страна стала еще краше, уютнее и сильнее. Это наш дом. Для каждого он начинается с родного порога и любимой семьи. А для всех вместе, для единой нации, становится нерешимой крепостью. Дорогие белорусы, в новогоднюю ночь прежде всего желаю встретить наступающий 24-й год душевно и по-праздничному ярко. Всем, кто трудится, когда страна празднует, доброго новогоднего настроения. Нашим ветеранам войны и труда в наступающем году желаю сил и крепкого здоровья. Всем малышам счастливого детства, молодежи яркой юности. Пусть сейчас и всегда мягкое сияние окон, где за накрытыми столами собрались родные люди и встретились друзья, окутывает белорусскую святую землю. Пусть все наши самые смелые мечты и желания исполнятся во имя мира и жизни. Будьте счастливы! С Новым годом!
свидания.